Знаете, куда я еду? В Газпру, СДЭК. Пришел долгожданный радиатор. Ну вот он, СДЭК. Пыры-па-пум. Вскрываем. Коробочка. Подарок от СДЭКа. Пупырка. Антистресс, чтобы не нервничать. Еще коробочка от СДЭКа. Радиатор. Ой, сколько коробочек-то. Сколько коробочек. Вот еще коробочка от СДЭКа. Вот еще антистресс от СДЭКа. Так, радиатор. Радиатор. Сейчас. Ну, красивый, красивый. С ума сойти. Ой, господи. Новый. Все как полагается. Ну, красота. Па-па-па-пам. Ну что, время пришло устанавливать Карлсона. Вот, заводичка залита, радиатор поставлен. Вон он, красивенький какой. Ну что, пробуем. Ну и вот она, как бы тест-драйв на закате. Ох, какая гора красивая. Ой-ой-ой-ой-ой. Это вам не это. Ну, удачи мне.